Пролог. Когда я был небольшого роста, но уже ходил своими ножками, и случались какие-нибудь страсти и огорчения, я поступал очень просто. Прикрывал глаза ладошками от страха и смущения. Но вот я взрослый, и нет больше мочи, нет власти у моих ладоней остановить несчастье, даже если не прикрыть, а вырвать очи, не унять и напасть. Дальше я, с вашего позволения, облачусь в нашу национальную одежду, в талит, и продолжу. Первая. Песнь Авраамовой расы. С тех пор, как мы победили стихии воды и огня, царями себя возомнив, с тех пор стонем, крадется за нами огонь, и мы горим, вода настигает нас, и мы тонем. Поскольку и древо, и камень, пред коими падали ниц, повержены нами пред нашим предвечным, постольку тень смерти от тех же деревьев касается лиц, и камень любой, упираясь, не хочет в постройку. А тем, что валом кадили с тех пор до креста, мы дали понять единого, помнят и знают, но вечно проклятия их изрыгают уста. И кровь их черна, и душа их от злобы пуста. Замшелых валов все так же манит нагота, и идолов вновь нашей кровью живою питают. Но стоит душе встрепенуться, и видим мы их у наших колодцев, припавшими к нашей водице. Давида псалмы просветляют их мрачные лица, ведь все их моления от наших речений святых. В тоске без предела села, любя и ликуя, аллилуйя, и камень на камень, амин. Второе. Властелину грядущего. Оставшийся один средь беснования валов морских, спасения не чает. В бутылку он кладет свое послание, и море эту почту принимает и доставляет, но, увы, не сразу. Таков поэт, он доставляет слово для человека дальнего, родного, несущего величие и разум, грядущего в лучах венца золотого. То слово есть душа, и нет в нем лжи. Ключ нотный от симфонии грядущей в торжественном звучании могущей объединить пророчеств миражи, Давидовой постройки чертежи, земные выси, пропасти и кущи. То слово есть душа моя, то слово ключ огненный от ужаса изгнания, которым Рим отгородил сурово себя от нас и нас от мироздания. Но слышу я из огненного гула в душе смятенье бедного Саула. Живу я от погрома до погрома, и даже в ликопании возрождения
один среди Израилева дома, впадаю в бесконечные сомнения, не станет ли смертельным для страны огонь неопалимой купины. Мне не пройти и 4 шагов без царского венца и облачения, что в будущем сокрыты. Я готов войти в грядущее и слышу пенье, и наслаждаюсь воинской музыкой вблизи царя в моей стране великой. Но ужас мой, Агага призрак встанет, и если, как когда-то, царский меч вернется в ножны, позабыв рассечь врага из вечного, пророк восстанет и заглушит моления и крики, треск раздираемых одежд владыки. И страх меня заранее леденит, затем Саулом не взойдет Давид, но тот Саул промчится метеором, прочертит твердь в своем падении скором, мелькнет и сгинет, и его могила от тигра не отыщется. Данила, о Всеблагой, презри на наши стоны, пошли вождя достойного короны. 3. Все думы наши, облака во тьме, глухих ночей на реках Вавилона, все упования на просвет в судьбе, на огонь святой, что от земного лона раздует светозар в кромешной мгле, и радость воцарится на земле. Но длится ночь, и мы вопим до неба. Довольно, не выносит наша плоть камней, плевел и терний вместо хлеба. По что терзаешь чад твоих, Господь? Но горе свет несущему в стране, томимой безысходностью страданий, он отнимает радость упований у тех, кто лишь мечтают об огне. И первый луч пустыню озаря падет на перекошенные лица, в них ненависть из гневных уст струится, ветер яростный, смертельный для огня. И с плачем восклицает свет горящий, над углями судьбу свою кляня. По что то терзаешь, Господи, меня? Песнь вечная, тоски непреходящей. 4. Быть сущим в окружении отражений. Вино, и ты не радуешь вино, в кошмарах снов лишь явь продолжения. И сердце тосковать обречено среди сынов безумных поколения, несчастных, торопящихся упиться из чуждых кубков. Как с душой правиться, быть сущим в окружении отражений? В его душе бессонная забота о святости Давидового дома, народа свет, границ его оплот, щиты его на вражеских воротах, и каждое движение или слово таит величие царского служения, в котором он родился и живет. Непонятый, дышать не может он их воздухом, их пропитавшим смрадом, и невозможно объяснить толпе, что это не пиджак на нем, хитон, что был на муже, шедшем от Арнона,
или на другом, спустившемся с Гелада, или на омытом в водах Иордана. Осла оставил и пошел себе сквозь время, замыкающее круг, сквозь время, изогнувшееся гадом. И вдруг явился здесь, сегодня, рядом, среди несчастных, сам сплошная рана. Явился вдруг быть сущим в окружении отражений. Эпилог. Что там в грядущем, то, что в прошлом зрело, во тьме преданий будущим живу я, и песнь моя сожжет сердца, как пламень. Села! Аллилуйя! Аминь!